Лоис, как ты могла дать мою компанию в руки твоему мужу-идиоту? Знаю, папа, он так собой загордился. Теперь он еще назойливее, чем когда составляет список к Рождеству. Питер, ты уверен, что больше ничего не хочешь на Рождество? Я делаю только один рейс в магазин. Да, это все. Новинка сезона. Радиоуправляемая машинка, которая светится в темноте. И это возьми. Я 40 лет возглавлял компанию, а он заморозил мой корпоративный счет. Я разорен. Безобразие, я поговорю с ним, когда он вернется. Это еще что такое? Черт возьми, Питер! Твой самолет поджег мне газон! Вот это покроет убытки.